14 апреля прошлого года Совет национальной безопасности и обороны объявил начало антитеррористической операции на Донбассе. Так. Тогда мы все были убеждены, что сражаемся против отдельных террористических групп. Прошел год, и ясно, что украинская армия, по сути, сражается с российской регулярной армией. И, по сути, украинским военным приходится бороться с одной из сильнейших армий на континенте. И возможно ли украинскому Давиду выстоять противостояние с российским Голиафом? И вообще воевать можно числом или в том числе и умением. Вот эти все темы будем обсуждать сейчас с нашим гостем, военным экспертом Юрием Колесниковым. Юрий, доброе утро. Рад, что пришли к нам в гости. Скажите, ну, с одной стороны, Всегда э, принято считать, что слабый находится в проигрышной ситуации. С другой стороны, история знает немало примеров. Не, не там, там, Советско-финская война, да, там, э, Афганистан там, против Советского Союза, Вьетнам против США, когда вроде бы физически слабый, но в конечном счете оказывается победителем. Э, это дает шанс, на, дает основание надеяться? Во-первых, Украина в принципе уже победила. То есть, чтобы, чтобы вы понимали, длительность войны превзошла, превзошла то, на что рассчитывала Россия. Ну, с этим спорить, наверное, не придется. Действительно, она превзошла. Но победила ли? Победила. Докажите. Доказываю. Начнем по порядку. Сколько раз обновлялось трупохранилище, обновлялось свой ассортимент трупохранилища в Ростове-на-Дону? Не знаю. Трижды? Ну, хорошо. Но это э, условные такие вещи. Мы, в конечном счете мы понимаем, что российская армия – это миллион человек. Украинская армия, вот в настоящее время, там, не знаю, там порядка 200 тысяч общий mm -hmm. состав, из них там боеспособных, ну, вот тех, кто непосредственно сидит в окопах, порядка 50 тысяч. При таком соотношении реально вы можно, выдержите боестопновение. Можно встречать, вот чтобы вы понимали, например, да? У них любимая фраза, с которой мы сталкиваемся. Ваши санкции не смешите наши эскандеры. Кто-нибудь знает, сколько эскандеров? Я вам, я вам скажу, 16 комплексов на всю Россию. Это все, что они достигли за 23 года. Но эскандеры, это борьба против, условно говоря, Пожалуйста. это, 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 это ядерные ракеты средней дальности. Нет, нет, это по Но в любом случае, mm -hmm. в отношении Украины речь идет о столкновении при помощи Танков, бронетехники, артиллерии и так далее. И тут уже, как бы, не вопрос количества искандеров для Украины является принципиальным, а вопрос наличия танков. Вот, например, последние данные говорят, что на Донбассе там Россия сосредоточила несколько сотен единиц бронетехники. А Кто-нибудь интересовался, сколько у нас танков вообще? Но эксперты ну, эксперты говорят нет, разные ну, серьезно, цифры, мы кто берем, говорит 200. Не танки, ну, не танки, Только мы, в, в принципе, а они, вооружения они, закупаем они, за рубежом они Больше 10 тысяч, нет. Ну, дело в том, что из тех, которые на ходу, вот, например, у нас недавно был экс-начальник mm -hmm. аэромобильных войск mm -hmm. а, Украины, он говорил о том, что в этом смысле, если сравнивать физические возможности, то есть украинской и российской армии, то там, конечно, кулак будет по весами. Смотрите, мы имеем дело с легендой. С легендой о боеспособности российской армии. Вот прямо сейчас вам доказываю, что российская армия не такая боеспособна, как принято считать. А? Сколько, сколько они потратили времени на то, чтобы взять донецкий аэропорт? 242 дня, простите, аэропорт. Понимаете, да, руины с изменяемой геометрией они брали 242 дня. И в принципе, если бы не прямой приказ, пока еще неизвестного нам товарища из украинского генштаба который позволил россиянам бесконтрольно шляться над головами наших бойцов и заминировать, то они бы до сих пор его брали. Теперь, как они брали Дебальцева? Что такое Дебальцева? Это 7 на 10 километров, это задача полка. Понимаете, да? Они туда кинули 15 тысяч, они туда кинули дивизию. Для взятия Дебальцева понадобился целый замком сухопутных войск. Понимаете, да? То есть для взятия, для выполнения задачи полка нужен замком сухопутных войск. В задачке, Российская с... да, в задачке спрашивается, а что же у вас, господа русские, на уровне полка-то делается? Ну хорошо. Вы, конечно, простите, но. Мое мнение, что есть немного какой то отдает шапка за да, То, что вот да, смотрите, то не могут взять, там нужен командир. Да. В итоге же все равно, к сожалению, взяли, в итоге, в итоге, в итоге, итоге все-таки они исполнили в итоге сдали, задачу. В итоге не взяли, в итоге сдали. В итоге сдали. Хорошо. Но давайте так. Если так сравнивать, вот вы говорите, что там 16 «Искандеров» на всю Россию, да. на эти «Искандеры», которые их, и они произведены ими. Мы никак нормально свое производство, к сожалению, наладить не можем. А вы знаете, что они С-300 не могут без нас провести, а мы без них можем. Ну, мы не С-300 тут воюем, да. на самом-то деле, слава Богу. Украина вообще еще не применяла в полной мере свои технические боевые возможности. А чему? А чего вы чекаете? Это вопрос, вопрос к, к Верховному Главнокомандующему, а не ко мне. Она а что будет? вы называете э, тем техническим ресурсом, который Украина еще не ну, применяла? Э, например, несколько раз э, россияне на нашей территории пытались запустить производство боеприпасов. В частности, на Донецком заводе химических изделий. Наши оперативно-тактические ракеты регулярно пресекают такие попытки. Почему об этом мы молчим? Но, мы но... не позволяем запускать э, боеприпасы для, для работы террористических артсистем на нашей территории. То мы есть... блестяще справляемся с задачами, причем своими ракетами, не ни... Если говорить о ситуации Давида и Голиафа, то Давид возможен, только если у него есть там, высокоточное, высокотехнологичное оружие проща в то время, в наше время что-то более свежее и интересное. Что мы можем реально противопоставить? Такие вот вещи, которые, знаешь, Голиаф пришел, увидел, упал, умер, все. Для того, чтобы победить, во-первых, нам нужно побеждать не только, не только в войне, да, в боестолкновениях, нам нужно побеждать на их территории, на их территории, подчеркиваю, в их головах. То есть нам нужна нормально работающая пропаганда? Нам нужна нормально работающая пропаганда, нам нужна нормально функционирующая система информационной войны. А для этого это надо сначала начать. Надо начать информационную войну. Не отбиваться дикими фразами «воны нам брешут», «все булоны так». Простите, они нам дают шикарные козыри. Козыри дают, ну, вообще колоссальные, которые мы почему-то не используем. Да? Э, Небезызвестный, вот из последнего э, в Ютьюбе придурки казачки разместили. Дебальцева превратили в то, что они превратили. И мясной видеоряд. То есть противник признал этническую чистку. Ребята, за жабры в Гаагу. Вы даете тему для интересного разговора. К сожалению, мы ограничены по времени. Я надеюсь, что мы с вами еще не раз увидимся и сможем продолжить это обсуждение.